За облачные цифры в своих расчетках за коммунальные услуги Дина Дмитриевна обнаружила нежданно-негаданно. Платит исправно, долгов нет. И вдруг вместо привычных трех тысяч рублей в месяц насчитали в два раза больше. Вчера, значит, пошла, мне распечатали эту карточку, и она мне сразу предупредила бухгалтер, что за январь месяц у вас начислено 7560 рублей. Я, конечно, была в шоке. Я очень удивилась. Она говорит, у вас, значит, про в январе месяце сделали корректировку отопления за 2012 и горячей и холодной воды за 2012 год. Так называемая корректировка и составила более трех тысяч. Дина Дмитриевна в недоумении. Счетчики горячего и холодного водоснабжения в этой квартире установлены еще год назад. Плату по показаниям хозяйка производит вовремя. Управляющие компании пояснили, что все действия проходят в рамках федерального закона, который вступил в силу с 1 сентября прошлого года. Появилась статья такая общедомовые нужды. То есть разницу между показанием общедомового прибора учета, у нас есть один, который показал, да, вот, и начисление по всему дому. Вот эта разница это общедомовые нужды. Значит, эти общедомовые нужды расписываются на всех. Иными словами, если общедомовой счетчик выявит перерасход, он расписывается по на всех жителей дома. Причиной расхождения в показаниях могут быть коммунальные аварии на общедомовых сетях и так называемые резиновые квартиры. В последних обычно счетчиков нет. Владелец оплачивает по нормативу за одного-двух официальных жильцов. Другие постояльцы оказываются неучтенными. Для выявления резиновой жилплощади управляющие компании внедряют практику по квартирных вечерних визитов. Приходят к тем, кто счетчики не установил и по факту фиксирует, сколько человек в квартире. Жильцам же, кто с начислениями не согласен, коммунальщики советуют организовать общедомовое собрание, где все вместе установить причину перерасхода. Светлана Шапоренко, Николай Крупченко. Новости сейчас.